рассада пиона молочно-цветкового Red порадует садоводов крупными душистыми цветами уже в первые два года после посадки. Многолетник растет и развивается без пересадок до от 15 до 20 лет. Цветение начинается в мае, июне. Соцветия очень плотные и пышные, малиново-красного оттенка. Мясистая корневая система и прямые, прочные побеги. Цветы изумительно смотрятся как на клумбе, так и в срезке. Могут образовываться семена, но лучше всего пион размножается черенками и делением. Особенности ухода за пионом Red. Высадка на солнечных участках. Дренированная влажная и питательная почва. Кислые грунты необходимо известковать перед посадкой. Пион молочноцветковый Red это травянистый высотой от 90 до 100 см. Цветет растение в месяц май, июнь. Окраска цветка темно-красный. Размер цветка этого прекрасного растения достигает 16 см.